университет, но ну, поскольку у нас только очно здесь три человека и плюс 2-5 человек в офлайне, я позволю себе время выступления нафиг. Мы глубоко благодарны организаторам за приглашение взять участие в семинаре, познакомиться с новыми технологиями, которые рассказали здесь, представить свое видение некоторых фрагментов. С моей точки зрения, это чрезвычайно полезный курс, даже целый набор курсов, поскольку он одновременно дает возможность и почувствовать себя в школе студентов, то есть на себя спроектировать все методики и технологии, которые мы потом применяем на них. И с другой стороны, поскольку здесь в нашей аудитории объединены и э, те, кто формирует стратегии развития, методологии, общие принципы, и те, кто их э, на практике э, применяет, и те, кто заинтересован в применении этих принципов. Именно поэтому у нас уникальная возможность добиться успеха, поскольку мы можем интегрировать различные подходы и избрать из них наиболее эффективные. Что касается пожеланий касательно проведения методики проведения следующих семинаров, то мне кажется, это было бы уместным сделать более динамичным процесс проектирования следующих семинаров. Например, дать возможность участникам предложить направление, по которым они хотели бы предоставить свои доклады и услышать актуальные мнения специалистов. И, возможно, способом записи и голосования избрать те из них, которые, которые нужно бы выделить наиболее, скажем так, популярные время в семинарах, поскольку очень насыщенная программа в многих случаях не позволяет присутствовать лично всю. И в этой же связи, возможно, в рамках этого круглого стола или следующего, который начнется в три часа, будет возможность предоставить, как коллеги предложили показать на практике их дистанционный курс. Я в этом очень был бы заинтересован. И у нас осталась тема с вчерашнего дня, если помните, Владимир Николаевич, касательно применения элементов e -Learning 1 1 и Learning 1.0, 1.3, 2.0 и их совместного использования в рамках дистанционных курсов. Если такая возможность будет, то вы, пожалуйста, дайте нам вытянем несколько слайдов, и возможно это послужит предлогом для последующего обсуждения уже в других формах, в крайнем случае в форме вебинара. А платформа, которая здесь создается, она очень важна, поскольку даже в нашей среде формирование нашего мнения как мнение профессиональной и экспертной позиции. Но ну, рано или поздно, независимо от, присутствия, независимо от присутствия или отсутствия здесь чиновников, оно будет влиять и на их точку зрения также. Следующие. Ребята, предложите нам на вебинар. На, на Свои лучшие, как вы считаете, дистанционные курсы, чтобы мы их заслужили. К сожалению, программа как таковая формировалась очень спонтанно. Понимаете? Поэтому у нас и получилось, что на некоторые доклады мы выделили 10-20 минут, ну, вначале мы как-то выдерживали да, регламент, а в конце у нас получилось доклад на 30-40 минут. Да? Почему? Потому что у меня просто не было заявок. Наумова пригласил я. Я думаю, что вам понравился Наумов, то есть его пост, который он нам показал. Константин Леонидович, он откликнулся сразу, сразу, когда я дал объявление. И каким-то все, я вам говорил о том, что коммерческие структуры просто отказались. А больше у меня не было заявок. То есть я не смог сформировать на начало нашей школы семинара такой программы мы... поэтому пожалуйста я надеюсь что все-таки э, слушатели поняли что такое Твиттер мы начнем активнее работать в Твиттере вы в этом случае будете быстрее оперативнее узнавать о том чем мы занимаемся и в Твиттере будете давать простым знак да мы готовы и я буду тогда как-то ориентироваться с вами поддерживать связь нам надо быть, нам надо тоже измениться. Мы, к сожалению, с вами, в Украине, да, особенно преподаватели, которые пропагандируют, пропагандируют к сожалению, мы э, очень, не, не очень мобильны, я так бы Мы не связаны, у нас затрудненный, затрудненный контакт. А хотим, чтобы у студентов уже было высокоморье. Давайте меняться.